Блять, Кепыч лежал с зеленым рюкзаком. Я сначала подумал, это ты, потому что там, ну, типа, сток сена. Вся хуйня. Шо чухаешь? Не чухай. Не чухай. Таблетки хочешь? Отвечай, сука. Кровь брызнула, кстати. Так кровь была, думаешь? Да, справа прям кровь въебанула. Ага, нет. А вообще эта хуйня простреливается? Да, охуенно простреливается. Можно попробовать подсадиться. А, ну он туда въебало напихает, наверное. Чего, с ножа? Он в доме. Со штукатурки. В доме двое. В штукатурке чихал, блять. Сейчас, мам, погоди. Да, он в штукатурке чихает, блять. Ну, сейчас же суббота. Мы учимся на дистанционно. Нет. Мне нужен. Понедельник что? Дистанционно? Да, частичная. Некоторые перенесли, некоторые дистанционно. Кто перенесет? Ну, кто захотел, перенес пары на О. очную. Кто не захотел, Задание, дистанционно. Да, И таблетки еще. да. Третий. Тем временем, Там тем третий. временем Где идите. третий? На втором. Я могу пройти. А, он АФК лежит. И пора заниматься начать, а? А может быть, хоть в субботу отдохнуть можно. А то ты сильно устал, я смотрю. Ну да. Да? А долги закрывать не собираешься? Играет и все, ничего не надо. Давай его человечный накоп. Даже поговорить не может со мной. Только играет. Ну, вообще тема знакомая. Заебал. Фу, нихуя себе. Лутал. Он живой, что ли? Зомбарь в химзе, у него фильтр. Кушай, братанчик.